Здравствуйте, друзья! Представляем вашему вниманию две модели удлинителей, которые позволяют фиксировать аксессуары на расстоянии 610 мм от места установки на плавсредстве. Они предназначены для настройки положения и выноса за борт аксессуаров с опцией наклона. Конструкция каждого удлинителя состоит из трубы, шлицевого соединения с зубами 27 зубами 27,7 градусов, ручки гайки и пружины для быстрого разведения шлицев. Один из удлинителей имеет дополнительное наклонное соединение, укомплектованная шайбами с шагом 7,5 градусов, что позволяет компактно складывать его и по-разному настраивать положение выноса аксессуара. Чтобы добавить удлинитель, его шлицы нужно соединить со шлицами аксессуара. Полученное наклонное соединение фиксируется в выбранном положении с помощью ручки гайки. Сборку можно дополнить различными переходными шайбами, что позволяет использовать аксессуары Борика Фастен с изделиями других производителей. Также удлинители с одинаковым шагом шлицев можно комбинировать в одну конструкцию. Дополнив конструкцию шайбами со шлицами 7,5 градусов, вы получите возможность более точной регулировки наклона. Диаметр трубы 32 мм. Позволяет закрепить дополнительную монтажную систему модели FMR132, что расширяет возможности крепления. Основные детали изготовлены из полиамида, армированы стекловолокном. Трубы из алюминиевого сплава, покрытые анодным слоем и порошковым покрытием. Нержавеющий крепеж из стали марки А2. Я вам лично гарантирую качество продукции, произведенной компанией Горика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.